Поєднати приємне з корисним, перетворити колективну поїздку в непересічну яскраву подію. Всі ці можливості поруч Буковель вперше цього року пропонує корпоративне навчання. Горнолижний корпоратив підрозуміває під собою не просто відпочинок колективом, а відпочинок, пов'язаний з лижами імінна з горнолижним спортом. З чого він починається? Починається горнолижний корпоратив з обучення новичків. ну, не обязательно новички, могут быть разные группы в корпоративе. Первое, что мы делаем, это мы их разделяем на группы по уровню катания, обучаем их два часа, инструктора горнолыжной школы Буковель за два часа всех новичков ставят на лыжи, они после двух часов обучения уже умеют поворачивать, после этого делают делают соревнования. Они аматорские, они проходят на горочках для начинающих, с поворотиками, но имитация спортивных, там, спортивного чемпионата мира полностью. Клиенты остаются довольны. Именно корпоративы проводятся в стиле тимбилдинг, подсчитываются баллы именно команды. Мы всю группу делим на команды, там 5-6 участников, и вместе подбиваем итог, и они друг за друга болеют, и довольно очень после этого остаются. И организаторы корпоратива, которые привозят свои компании сюда, и сами учащиеся. У лыжной школе практикуют особую методику австрийскую. Процесс обучения легкий, комфортный и безопасный. Мы находим инструкторов, то есть самых профессиональных, самых лучших, которые проводят корпоратив, по нашей методике. Методика австрийская. Человек приходит полностью с нуля, который никогда не видел лыжи. Через два часа он уже полностью может выполнять повороты в плуге на лыжах, контролировать скорость и останавливаться. То есть может полноценно спускаться на лыжах с гор средней крутизны. Сегодня были соревнования и Хто що навчився, хто чого да, і на нашу суті роботу, як ми з ними займалися. Люди всі різні, хто перший раз, хто вже здесь був, але процес построєний так, що все було легко, А як ми бачимо, всі добре проїхали, всі добрались до фінішу, это це є наш результат. Вийти за межі буденності і відкрити нові горизонти. Такий відпочинок дозволяє згуртувати колектив і розвивати корпоративну культуру. Это основа для эффективного менеджмента. Добрая традиция является, что каждый год наша компания проводит первую декаду февраля в прекрасном месте Буковель. И мы вкладываем очень много в здоровье наших сотрудников, наших партнеров. И для нас обучение горным лыжам является настолько важным элементом, потому что горные лыжный – это характер. И когда мы приезжаем сюда когда человек становится на лыжи, уже можно четко сказать, какой у него характер и что от него ждать в будущем. Поэтому э, в нашей компании горные лыжи это естественно ценность, и мы привлекая лучших инструкторов, обучаем своих сотрудников не только новым технологиям, но и гармонии в спорте. Поэтому э, на следующий год однозначно наша компания будет здесь, мы будем также расти и будем также побеждать.